Привет, друзья! Доброе утро, друзья! С вами Евгений Александров и Алексей Виноградов, канал BCS Global Markets в и нашей Game of рубрике Bonds. Game of Bonds, где мы говорим о И будущем. ваших возможностях. Поехали. Что у нас интересного было за неделю из событий, кроме А, обсуждаемой всей темы? Всеми. Ну, понятно, что главная тема остается прежней. На этом рынке серьезно показали рисков, стали выходить из ОФЗ Из всех, я бы и сказал, да. других развивающихся рынков. Мгм. Понятно, что эквитя очень здорово просели. Новые лоу по нефти, Да, да, вот. индексы. Ну, так вот, для начала ОФЗ с пятницы на вторник за выходные, да, Плюс перепрайсились, 10. перепрайсились на две фигуры, ну, по длинным Да, да. банчам. Это серьезное движение, которое можно рассматривать и как возможность для перезахода в рынок по более приемлемым уровням. Ну, по 230, который для меня является бенчом, 6.45, вполне неплохой уровень для захода, на мой личный взгляд. Ну и обороты на вторичке Ну, подтверждают. аукцион вчера прошел довольно интересно. При невысоком относительно спросе 13 миллиардов Минфин не стал идти на поводу у желающих получить премию и разместил умеренно всего-навсего 9 миллиардов по номиналу, что как бы отрезвило участников и показало их активность, ну, заставило их активничать после аукциона на вторичных торгах. Да. Да, собственно, движение за неделю 7 BP, оно не продолжилось, независимо от того, что второй день подряд Штаты торгуются очень слабо, очень сильные продажи мы видим и на фьючерсах в том числе, то есть уже около 3000 S&P, что говорит о негативном настрое. И тем не менее, по сравнению со всеми движениями, ни наша суверенка, ни наша локальная кривая государственных бандов не показывают какого-то риск-оффа на текущий момент. Да, мы видим высокий спрос в трежерях, в американских госбандах. И что Да, ты думаешь, 1,3 куда мы сейчас. можем пойти дальше? Мы Вот пытались зафиксироваться на уровне 1,37, 1.36, да. 1.33, но ничего не получается. Хорошо, не знаю, 1,3 сейчас, и это довольно сильный уровень. Дальше зависит только от Жень, распространения, от новых точек географии. какие ты помнишь вот минимальные уровни? 1,3 это и есть минимальный уровень. 1.35, Да. я Ну помню, да, по-моему, 14 год, начало. наверное. Да. Ам, То есть мы довольно серьезно отошли как бы по времени и доходности. Вот. Ну, не знаю, я считаю, что это хороший уровень для того, чтобы шортить скорее трежеря, нежели Как пытаться их, минимум, пытаться как их минимум купить. строить лесенку в начале шага. Да. Хорошо, да. И вернемся к локальному рынку. Да, Не, что у не нас очень, на не очень первичном? активная неделя на первичке. Последнее размещение там активное было Рольф, после этого был ГТЛК, но по большому счету все новые выпуски, вчера РЖД 7-летний, вот все новые, но флоутер, вчера все новые выпуски торгуются пока у номинала, потому что были длинные и скорее находятся в процессе самоосознания. Вот. И, наверное, чуть-чуть давление есть на вторичном рынке, на точечно по некоторым выпускам, по большому счету, ну и длинным, как Web18. Мгм. Кроме этого, рынок чувствует себя уверенно. По большому счету, в первом эшелоне это только повод для купить что-то, если есть активный продавец. Вот, и там мы видим все-таки твердость покупателей. Так же, как и на почти всей кривой до 27 года всех корпов на евробандах. То есть там Мгм. тоже абсолютно нет Ну, то есть первый эшелон просадки. чувствует на себе давление денег Real Money, которые Ну, против по-прежнему... дисциплины тех, кто понимает, что надо как-то реагировать на внешнюю обстановку. Да. У нас спреды в данном случае опять сузились, корпы к ОФЗ, но уже за счет движения ОФЗ вверх. Обратное движение, Вот, обратная да. компрессия пошла. Обратная компрессия у нас идет. Вопрос, что же мы увидим в течение следующих 2 недель, потому что, очевидно, у нас очень много объема на первичном рынке ожидает своего выхода, но ставки подписки уже такие, когда DCM, возможно,
берут тайм-аут, чтобы эмитентам, ну, чтобы чувствовать себя более комфортно при размещении, потому что подписывались они при ОФЗ предыдущих и при другой обстановке Да, экономической. Вот. спреды коммитментов зафиксированы на достаточно жестких уровнях. Очень То есть там интересная сейчас ситуация у нас на премаркетинге. У нас из небольшого количества выпусков, которые предлагаются, 3 это девелоперы, из них 2 это причем дебютанты. дебютанты, Да, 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 это 2 вообще интересная Брусника и G-Group, ситуация. дебютанты, самолет, понятно, там имеет свою историю. Вот у нас фактически половина из предложенного на первичке сейчас такой сектор «Задай вопрос» называется. Да, ну, следите за новостями, что называется. А, Ну что, на этом, наверное, будем заканчивать. Желаем вам удачи и торговых идей. Заходите за ценами. С вами были Евгений Александров. Алексей Виноградов. Будем рады видеть ваши вопросы, комментарии, лайки и дизлайки. До Счастливо. свидания.